Конституция Республики Беларусь. Конституция Республики Беларусь – основной закон Республики Беларусь, имеющий высшую юридическую силу и закрепляющий основополагающие принципы и нормы правового регулирования важнейших общественных отношений. Статья 12 Закона Республики Беларусь от 17 июля 2018 года о нормативных правовых актах. Конституция Республики Беларусь 1994 года с изменениями и дополнениями, принятыми на республиканских референдумах 24 ноября 1996 года и 17 октября 2004 года на белорусском языке. Единственным источником государственной власти и носителем суверенитета в Республике Беларусь является народ. Статья 3 Конституции Республики Беларусь. Реализуя свое право на непосредственное участие в управлении делами общества и государства, статья 37 Конституции Республики Беларусь, граждане по важнейшим проблемам государственной и общественной жизни определили будущее нашего государства на республиканских референдумах, решения которых в том числе нашли свое отражение в изменениях и дополнениях действующей Конституции Республики Беларусь. Но в Республике Беларусь республиканские референдумы проводились 14 мая 1995 года, 24 ноября 1996 года, 17 октября 2004 года. Конституция Республики Беларусь 1994 года. Но с изменениями и дополнениями, принятыми на республиканских референдумах 24 ноября 1996 года и 17 октября 2004 года. Мы, народ Республики Беларусь, Беларуси, исходя из ответственности за настоящее и будущее Беларуси, сознавая себя полноправным субъектом мирового сообщества и подтверждая свою приверженность общечеловеческим ценностям, основываясь на своем неотъемлемом праве на самоопределение, опираясь на многовековую историю развития белорусской государственности, стремясь утвердить права и свободы каждого гражданина Республики Беларусь, желая обеспечить гражданское согласие, незыблемый устой народовластия и правового государства, принимаем настоящую Конституцию, основной закон Республики Беларусь. Разделы. Основы конституционного строя. Статья 1. Республика Беларусь – унитарное демократическое социальное правовое государство. Республика Беларусь обладает верховенством и полнотой власти на своей территории, самостоятельно осуществляет внутреннюю и внешнюю политику. Республика Беларусь защищает свою независимость и территориальную целостность, конституционный строй, обеспечивает законность и правопорядок. Статья 2. Человек, его права, свободы и гарантии их реализации являются высшей ценностью и целью общества и государства. Государство ответственно перед гражданином за создание условий для свободного и достойного развития личности. Гражданин ответственен перед государством за неукоснительное исполнение обязанностей, возложенных на него Конституцией. Статья 3. Единственным источником государственной власти и носителем суверенитета в Республике Беларусь является народ. Народ осуществляет свою власть непосредственно, через представительные и иные органы в формах и пределах, определенных Конституцией. Любые действия по изменению конституционного строя и достижению государственной власти насильственными методами, а также путем иного нарушения законов Республики Беларусь наказываются согласно закону. Статья 4. Демократия в Республике Беларусь осуществляется на основе многообразия политических институтов, идеологий и мнений. Идеология политических партий, религиозных или иных общественных объединений, социальных групп не может устанавливаться в качестве обязательной для граждан. Статья 5. Политические партии, другие общественные объединения, действуя в рамках Конституции и законов Республики Беларусь, содействуют выявлению и выражению политической воли граждан, участвуют в выборах. Политические партии и другие общественные объединения имеют право пользоваться государственными средствами массовой информации в порядке, определенном законодательством. Запрещается создание и деятельность политических партий, а равно других общественных объединений, имеющих целью насильственное изменение конституционного строя либо ведущих пропаганду войны, социальной, национальной, религиозной и расовой вражды. Статья 6. Государственная власть в Республике Беларусь осуществляется на основе разделения ее на законодательную, исполнительную, судебную. Государственные органы в пределах своих полномочий самостоятельны, они взаимодействуют между собой, сдерживают и уравновешивают друг друга. Статья 7. Но в Республике Беларусь устанавливается принцип верховенства права. Государство, все его органы и должностные лица действуют в пределах Конституции и принятых в соответствии с ней актов законодательства. Правовые акты или их отдельные положения, признанные в установленном законом порядке противоречащими положениям Конституции, не имеют юридической силы. Нормативные акты государственных органов публикуются или доводятся до всеобщего сведения иным предусмотренным законом способом. Статья 8. Республика Беларусь признает приоритет общепризнанных принципов международного права и обеспечивает соответствие им законодательства. Республика Беларусь в соответствии с нормами международного права может на добровольной основе входить в межгосударственные образования и выходить из них. Не допускается заключение международных договоров, которые противоречат Конституции. Статья 9. Территория Республики Беларусь является естественным условием существования и пространственным пределом самоопределения народа, основой его благосостояния и суверенитета Республики Беларусь. Территория Беларуси едина и неотчуждаема. Территория делится на области, районы, города и иные административно-территориальные единицы. Административно-территориальное деление государства определяется законодательством. Статья 10. Гражданину Республики Беларусь гарантируется защита и покровительство государства как на территории Беларуси, так и за ее пределами. Никто не может быть лишен гражданства Республики Беларусь или права изменить гражданство. Гражданин Республики Беларусь не может быть выдан иностранному государству, если иное не предусмотрено международными договорами Республики Беларусь. Приобретение и утрата гражданства осуществляются в соответствии с законом. Статья 11. Иностранные граждане и лица без гражданства на территории Беларуси пользуются правами и свободами и исполняют обязанности наравне с гражданами Республики Беларусь, если иное не определено Конституцией, законами и международными договорами. Статья 12. Республика Беларусь может предоставлять право убежища лицам, преследуемым в других государствах за политические, религиозные убеждения или национальную принадлежность. Статья 13. Собственность может быть государственной и частной. Государство предоставляет всем равные права для осуществления хозяйственной и иной деятельности, кроме запрещенной законом, и гарантирует равную защиту и равные условия для развития всех форм собственности. Государство способствует развитию кооперации. Государство гарантирует всем равные возможности свободного использования способностей и имущества для предпринимательской и иной незапрещенной законом экономической деятельности. Государство осуществляет регулирование экономической деятельности в интересах человека и общества, обеспечивает направление и координацию государственной и частной экономической деятельности в социальных целях. Недра, воды, леса составляют исключительную собственность государства. Земли сельскохозяйственного назначения находятся в собственности государства. Законом могут быть определены и другие объекты, которые находятся только в собственности государства, либо установлен особый порядок перехода их в частную собственность, а также закреплено исключительное право государства на осуществление отдельных видов деятельности.
Государство гарантирует трудящимся право принимать участие в управлении предприятиями, организациями и учреждениями с целью повышения эффективности их работы и улучшения социально-экономического уровня жизни. Статья 14. Государство регулирует отношения между социальными, национальными и другими общностями на основе принципов равенства перед законом, уважения их прав и интересов. Отношения в социально-трудовой сфере между органами государственного управления, объединениями нанимателей и профессиональными союзами осуществляются на принципах социального партнерства и взаимодействия сторон. Статья 15. Государство ответственно за сохранение историко-культурного и духовного наследия, свободное развитие культур всех национальных общностей, проживающих в Республике Беларусь. Статья 16. Религии и вероисповедания равны перед законом. Взаимоотношения государства и религиозных организаций регулируются законом с учетом их влияния На формирование духовных, культурных и государственных традиций белорусского народа. Запрещается деятельность религиозных организаций, их органов и Представителей, которая направлена против суверенитета Республики Беларусь, ее конституционного строя и гражданского согласия, либо сопряжена с нарушением прав и свобод граждан, а также препятствует исполнению гражданами их государственных, общественных, семейных обязанностей или наносит вред их здоровью и нравственности. Статья 17. Государственными языками в Республике Беларусь являются белорусский и русский языки. Статья 18. Республика Беларусь в своей внешней политике исходит из принципов равенства государств, неприменения силы или угрозы силой, нерушимости границ, мирного урегулирования споров, невмешательства во внутренние дела и других общепризнанных принципов и норм международного права. Республика Беларусь ставит целью сделать свою территорию безъядерной зоной, а государство – нейтральным. Статья 19. Символами Республики Беларусь как суверенного государства являются ее государственный флаг, государственный герб и государственный гимн. Статья 20. Столица Республики Беларусь. Город Минск. Статус города Минска определяется законом. Раздел. Личность, общество, государство. Статья 21. Обеспечение прав и свобод граждан Республики Беларусь является высшей целью государства. Каждый имеет право на достойный уровень жизни, включая достаточное питание, одежду, жилье и постоянное улучшение необходимых для этого условий. Государство гарантирует права и свободы граждан Беларуси, закрепленные в Конституции, законах и предусмотренные международными обязательствами государства. Статья 22. Все равны перед законом и имеют право без всякой дискриминации на равную Защиту прав и законных интересов. Статья 23. Ограничение прав и свобод личности допускается только в случаях, предусмотренных законом, в интересах национальной безопасности, общественного порядка, защиты нравственности, здоровья населения, прав и свобод других лиц. Никто не может пользоваться преимуществами и привилегиями, противоречащими закону. Статья 24. Каждый имеет право на жизнь. Государство защищает жизнь человека от любых противоправных посягательств. Смертная казнь до ее отмены может применяться в соответствии с законом как исключительная мера наказания за особо тяжкие преступления и только согласно приговору суда. Статья 25. Государство обеспечивает свободу, неприкосновенность и достоинство личности. Ограничение или лишение личной свободы возможно в случаях и порядке, установленных законом. Лицо, заключенное под стражу, имеет право на судебную проверку законности его задержания или ареста. Никто не должен подвергаться пыткам, жестокому, бесчеловечному либо унижающему его достоинство обращению или наказанию, а также без его согласия подвергаться медицинским или иным опытам. Статья 26. Никто не может быть признан виновным в преступлении, если его вина не будет в предусмотренном законом порядке доказана и установлена вступившим в законную силу приговором суда. Обвиняемый не обязан доказывать свою невиновность. Статья 27. Никто не должен принуждаться к даче показаний и объяснений против самого себя, членов своей семьи, близких родственников. Доказательства, полученные с нарушением закона, не имеют юридической силы. Статья 28. Каждый имеет право на защиту от незаконного вмешательства в его личную жизнь, в том числе от посягательства на тайны его корреспонденции, телефонных и иных сообщений, на его честь и достоинство. Статья 29. Неприкосновенность жилища и иных законных владений граждан гарантируется. Никто не имеет права без законного основания войти в жилище и иное законное владение гражданина против его воли. Статья 30. Граждане Республики Беларусь имеют право свободно передвигаться и выбирать место жительства в пределах Республики Беларусь, покидать ее и беспрепятственно возвращаться обратно. Статья 31. Каждый имеет право самостоятельно определять свое отношение к религии, единолично или совместно с другими исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, выражать и распространять убеждения, связанные с отношением к религии, участвовать в отправлении религиозных культов, ритуалов, обрядов, не запрещенных законом. Статья 32. Брак, семья, материнство, отцовство и детство находятся под защитой государства. Женщина и мужчина По достижении брачного возраста имеют право на добровольной основе вступить в брак и создать семью. Супруги равноправны В семейных отношениях. Родители или лица, Их заменяющие имеют право и обязаны воспитывать детей, заботиться об их здоровье, развитии и обучении. Ребенок не должен подвергаться жестокому обращению или унижению, привлекаться к работам, которые могут нанести вред его физическому, умственному или нравственному развитию. Дети обязаны заботиться о родителях, а также о лицах, их заменяющих, и оказывать им помощь. Дети могут быть отделены от своей семьи против воли родителей и других лиц, их заменяющих только на основании решения суда, если родители или другие лица, их заменяющие, не выполняют своих обязанностей. женщинам обеспечивается предоставление равных и с мужчинами Возможности в получении образования, профессиональной подготовки, в труде и продвижении по службе, работе, в общественно-политической, культурной и других сферах деятельности, а также создание условий для охраны их труда и здоровья. Молодежи гарантируется право на ее духовное, нравственное и физическое развитие. Государство создает необходимые условия для свободного и эффективного участия молодежи в политическом, социальном, экономическом и культурном развитии. Статья 33. Каждому гарантируется свобода мнений, убеждений и их свободное выражение. Никто не может быть принужден к выражению своих убеждений или отказу от них. Монополизация средств массовой информации государством, общественными объединениями или отдельными гражданами, а также цензура не допускаются. Статья 34. Гражданам Республики Беларусь гарантируется право на получение, хранение и распространение полной, достоверной и своевременной информации о деятельности государственных органов, общественных объединений, о политической, экономической, культурной и международной жизни, состоянии окружающей среды. Государственные органы, общественные объединения, должностные лица обязаны предоставить гражданину Республики Беларусь возможность ознакомиться с материалами, затрагивающими его права и законные интересы. Пользование информацией может быть ограничено законодательством в целях защиты чести, достоинства, личной и семейной жизни граждан и полного осуществления ими своих прав. Статья 35. Свобода собраний, митингов, уличных шествий, демонстраций и пикетирования, не нарушающих правопорядок и права других граждан Республики Беларусь, гарантируется государством.
Порядок проведения указанных мероприятий определяется законом. Статья 36. Каждый имеет право на свободу объединений. Судьи, Прокурорские работники, сотрудники органов внутренних дел, Комитета государственного контроля, органов безопасности, военнослужащие не могут быть членами политических партий и других общественных объединений, преследующих политические цели. Статья 37. Граждане Республики Беларусь имеют право участвовать в решении государственных дел как непосредственно, так и через свободно избранных представителей. Непосредственное участие граждан в управлении делами общества и государства обеспечивается проведением референдумов, обсуждением проектов законов и вопросов республиканского и местного значения, другими определенными законом способами. В порядке, установленном законодательством, граждане Республики Беларусь принимают участие в обсуждении вопросов государственной и общественной жизни на республиканских и местных собраниях. Статья 38. Граждане Республики Беларусь имеют право свободно избирать и быть избранными в государственные органы на основе всеобщего, равного, прямого или косвенного избирательного права при тайном голосовании. Статья 39. Граждане Республики Беларусь в соответствии со своими способностями, профессиональной подготовкой имеют право равного доступа к любым должностям в государственных органах. Статья 40. Каждый имеет право направлять личные или коллективные обращения в государственные органы. Государственные органы, а также должностные лица обязаны рассмотреть обращение и дать ответ по существу в определенный законом срок. Отказ от рассмотрения поданного заявления должен быть письменно мотивированным. Статья 41. Гражданам Республики Беларусь гарантируется право на труд как наиболее достойный способ самоутверждения человека, то есть право на выбор профессии, рода занятий и работы в соответствии с призванием, способностями, образованием, профессиональной подготовкой и с учетом общественных потребностей, а также на здоровые и безопасные условия труда. Государство создает условия для полной занятости населения. Но в случае незанятости лица по независящим от него причинам ему гарантируется обучение новым специальностям и повышение квалификации с учетом общественных потребностей, а также пособие по безработице в соответствии с законом. Граждане имеют право на защиту своих экономических и социальных интересов, включая право на объединение в профессиональные союзы, заключение коллективных договоров, соглашений и право на забастовку. Принудительный труд запрещается, кроме работы или службы, определяемой приговором суда или в соответствии с законом о чрезвычайном и военном положении. Статья 42. Лицам, работающим по найму, гарантируется справедливая доля вознаграждения в экономических результатах труда в соответствии с его количеством, качеством и общественным значением, но не ниже уровня, обеспечивающего им и их семьям свободное и достойное существование. Женщины и мужчины, взрослые и несовершеннолетние имеют право на равное вознаграждение за труд равной ценности. Статья 43. Трудящиеся имеют право на отдых. Для работающих по найму это право обеспечивается установлением рабочей недели, не превышающей 40 часов, сокращенной продолжительностью работы в ночное время, предоставлением ежегодных оплачиваемых отпусков, дней еженедельного отдыха. Статья 44. Государство гарантирует каждому право собственности и содействует ее приобретению. Собственник имеет Право владеть, пользоваться и распоряжаться имуществом как единолично, так и совместно с другими лицами. Неприкосновенность собственности, право ее наследования охраняются законом. Собственность, приобретенная законным способом, защищается государством. Государство поощряет и охраняет сбережения граждан, создает гарантии возврата вкладов. Принудительное отчуждение имущества допускается лишь по мотивам общественной необходимости при соблюдении условий и порядка, определенных законом, со своевременным и полным компенсированием стоимости отчужденного имущества, а также согласно постановлению суда. Осуществление права собственности не должно противоречить общественной пользе и безопасности, наносить вреда окружающей среде, историко-культурным ценностям, ущемлять права и защищаемые законом интересы других лиц. Статья 45. Гражданам Республики Беларусь гарантируется право на охрану здоровья, включая бесплатное лечение в государственных учреждениях здравоохранения. Государство создает условия доступного для всех граждан медицинского обслуживания. Право граждан Республики Беларусь на охрану здоровья обеспечивается также развитием физической культуры и спорта, мерами по оздоровлению окружающей среды, возможностью пользования оздоровительными учреждениями, совершенствованием охраны труда. Статья 46. Каждый имеет право на благоприятную окружающую среду и на возмещение вреда, причиненного нарушением этого права. Государство осуществляет контроль за рациональным использованием природных ресурсов в целях защиты и улучшения условий жизни, а также охраны и восстановления окружающей среды. Статья 47. Гражданам Республики Беларусь гарантируется право на социальное обеспечение в старости, в случае болезни, инвалидности, утраты трудоспособности, потери кормильца и в других случаях, предусмотренных законом. Государство проявляет особую заботу о ветеранах войны и труда, а также о лицах, утративших здоровье при защите государственных и общественных интересов. Статья 48. Граждане Республики Беларусь имеют право на жилище. Это право обеспечивается развитием государственного и частного жилищного фонда, содействием гражданам в приобретении жилья. Гражданам, нуждающимся в социальной защите, жилище предоставляется государством и местным самоуправлением бесплатно или по доступной для них плате в соответствии с законодательством. Никто не может быть произвольно лишен жилья. Статья 49. Каждый имеет право на образование. Гарантируется доступность и бесплатность общего, среднего и профессионально-технического образования. Среднее, специальное и высшее образование доступно для всех в соответствии со способностями каждого. Каждый может на конкурсной основе бесплатно получить соответствующее образование в государственных учебных заведениях. Статья 50. Каждый имеет право сохранять свою национальную принадлежность, равно как никто не может быть принужден к определению и указанию национальной принадлежности. Оскорбление национального достоинства преследуется согласно закону. Каждый имеет право пользоваться родным языком, выбирать язык общения. Государство гарантирует в соответствии с законом свободу выбора языка воспитания и обучения. Статья 51. Каждый имеет право на участие в культурной жизни. Это право обеспечивается общедоступностью ценностей отечественной и мировой культуры, находящихся в государственных и общественных фондах, развитием сети культурно-просветительных учреждений. Свобода художественного, научного, технического творчества и преподавания гарантируется. Интеллектуальная собственность охраняется законом. Государство содействует развитию культуры, научных и технических исследований на благо общих интересов. Статья 52. Каждый, кто находится на территории Республики Беларусь, обязан соблюдать ее конституцию, законы и уважать национальные традиции. Статья 53. Каждый обязан уважать достоинства, права, свободы, законные интересы других лиц. Статья 54. Каждый обязан беречь историко-культурное, духовное наследие и другие национальные ценности. Статья 55. Охрана природной среды – долг каждого. Статья 56. Граждане Республики Беларусь обязаны принимать участие в финансировании государственных расходов путем уплаты государственных налогов, пошлин и иных платежей.
Статья 57. Защита Республики Беларусь. Обязанности священный долг гражданина Республики Беларусь. Порядок прохождения воинской службы, основания и условия освобождения от воинской службы либо замены ее альтернативной определяются законом. Статья 58. Никто не может быть понужден к исполнению обязанностей, не предусмотренных Конституцией Республики Беларусь и ее законами, либо к отказу от своих прав. Статья 59. Государство обязано принимать все доступные ему меры для создания внутреннего и международного порядка, необходимого для полного осуществления прав и свобод граждан Республики Беларусь, предусмотренных Конституцией. Государственные органы, должностные и иные лица, которым доверено исполнение государственных функций, обязаны в пределах своей компетенции принимать необходимые меры для осуществления и защиты прав и свобод личности. Эти органы и лица несут ответственность за действия, нарушающие права и свободы личности. Статья 60. Каждому гарантируется защита его прав и свобод компетентным, независимым и беспристрастным судом в определенные законом сроки. А с целью защиты прав, свобод, чести и достоинства граждане в соответствии с законом вправе взыскать в судебном порядке как имущественный вред, так и материальное возмещение морального вреда. Статья 61. Каждый вправе в соответствии с международно-правовыми актами, ратифицированными Республикой Беларусь, обращаться в международные организации с целью защиты своих прав и свобод, если исчерпаны все имеющиеся внутригосударственные средства правовой защиты. Статья 62. Каждый имеет право на юридическую помощь для осуществления и защиты прав и свобод, в том числе право пользоваться в любой момент помощью адвокатов и других своих представителей в суде, иных государственных органах, органах местного управления, на предприятиях, в учреждениях, организациях, общественных объединениях и в отношениях с должностными лицами и гражданами. Но в случаях, предусмотренных законом, юридическая помощь оказывается за счет государственных средств. Противодействие оказанию правовой помощи в Республике Беларусь запрещается. Статья 63. Осуществление предусмотренных настоящей Конституцией прав и свобод личности может быть приостановлено только в условиях чрезвычайного или военного положения в порядке и пределах, определенных Конституцией и законом. При осуществлении особых мер в период чрезвычайного положения не могут ограничиваться права, предусмотренные в статье 24, части 3 статьи 25, статьях 26-31 Конституции. Раздел. Избирательная система. Референдум. Глава 1. Избирательная система. Статья 64. Выборы депутатов и других лиц, избираемых на государственные должности народом, являются всеобщими. Право избирать имеют граждане Республики Беларусь, достигшие 18 лет. Но в выборах не участвуют граждане, признанные судом недееспособными, лица, содержащиеся по приговору суда в местах лишения свободы. Но в голосовании не принимают участие лица, в отношении которых в порядке, установленном уголовно-процессуальным законодательством, избрана мера пресечения, содержания под стражей. Любое прямое или косвенное ограничение избирательных прав граждан в других случаях является недопустимым и наказывается согласно закону. Возрастной ценз депутатов и других лиц, избираемых на государственные должности, определяется соответствующими законами, если иное не предусмотрено Конституцией. Статья 65. Выборы являются свободными, избиратель лично решает, участвовать ли ему в выборах и за кого голосовать. Подготовка и проведение выборов проводится открыто и гласно. Статья 66. Выборы являются равными, избиратели имеют равное количество голосов. Кандидаты, избираемые на государственные должности, участвуют в выборах на равных основаниях. Статья 67. Выборы депутатов являются прямыми, депутаты избираются гражданами непосредственно. Статья 68. Голосование на выборах является тайным, контроль за волеизъявлением избирателей в ходе голосования запрещается. Статья 69. Право выдвижения кандидатов в депутаты принадлежит общественным объединениям, трудовым коллективам и гражданам в соответствии с законом. Статья 70. Расходы на подготовку И проведение выборов осуществляются за счет государства в пределах выделенных на эти цели средств. Но в случаях, предусмотренных законом, расходы на подготовку и проведение выборов могут осуществляться за счет средств общественных объединений, предприятий, учреждений, организаций, граждан. Статья 71. Проведение выборов обеспечивают избирательные комиссии, если иное не предусмотрено Конституцией. Порядок проведения выборов определяется законами Республики Беларусь. Выборы не проводятся в период чрезвычайного или военного положения. Статья 72. Отзыв депутатов осуществляется по основаниям, предусмотренным законом. Голосование об отзыве депутата проводится в порядке, предусмотренном для избрания депутата, по инициативе не менее 20% граждан, обладающих избирательным правом и проживающих на соответствующей территории. Основание и порядок отзыва членов Совета Республики устанавливаются законом. Глава 2. Референдум. Народное голосование. Статья 73. Для решения важнейших вопросов государственной и общественной жизни могут проводиться республиканские и местные референдумы. Статья 74. Республиканские референдумы назначаются президентом Республики Беларусь по собственной инициативе, а также по предложению Палаты представителей и Совета Республики, которые принимаются на их раздельных заседаниях большинством голосов от установленного Конституцией состава, полного состава, каждой из палат, либо по предложению не менее 450 тысяч граждан, обладающих избирательным правом, в том числе не менее 30 тысяч граждан от каждой из областей и города Минска. Президент после внесения на его рассмотрение в соответствии с законом предложений Палаты представителей и Совета Республики либо граждан о проведении референдума назначает республиканский референдум. Дата проведения референдума устанавливается не позднее 3 месяцев со дня издания указа президента о назначении референдума. Решения, принятые республиканским референдумом, подписываются президентом Республики Беларусь. Статья 75. Местные референдумы назначаются соответствующими местными представительными органами по своей инициативе либо по предложению не менее 10% граждан, обладающих избирательным правом и проживающих на соответствующей территории. Статья 76. Референдумы проводятся путем всеобщего, свободного, равного и тайного голосования. Но в референдумах участвуют граждане Республики Беларусь, обладающие избирательным правом. Статья 77. Решения, принятые референдумом, могут быть отменены или изменены только путем референдума, если иное не будет определено референдумом. Статья 78. Порядок проведения республиканских и местных референдумов, а также перечень вопросов, которые не могут быть вынесены на референдум, определяются законом Республики Беларусь. Раздел Ви. Президент, парламент, правительство, суд. Глава 3. Президент Республики Беларусь. Статья 79. Президент Республики Беларусь является главой государства, гарантом Конституции Республики Беларусь, прав и свобод человека и гражданина. Президент олицетворяет единство народа, гарантирует реализацию основных направлений внутренней и внешней политики, представляет Республику Беларусь в отношениях с другими государствами и международными организациями. Президент принимает меры по охране суверенитета Республики Беларусь, ее национальной безопасности и территориальной целостности, обеспечивает политическую и экономическую стабильность, преемственность и взаимодействие органов государственной власти, осуществляет посредничество между органами государственной власти.
Президент обладает неприкосновенностью, его честь и достоинство охраняются законом. Статья 80. Президентом может быть избран гражданин Республики Беларусь по рождению, не моложе 35 лет, обладающий избирательным правом и постоянно проживающий в Республике Беларусь не менее 10 лет непосредственно перед выборами. Статья 81. Президент избирается на 5 лет непосредственно народом Республики Беларусь на основе всеобщего, свободного, равного и прямого избирательного права при тайном голосовании. Кандидаты на должность президента выдвигаются гражданами Республики Беларусь при наличии не менее 100 тысяч подписей избирателей. Выборы президента назначаются Палатой представителей не позднее, чем за 5 месяцев и проводятся не позднее, чем за 2 месяца до истечения срока полномочий предыдущего президента. Если должность президента оказалась вакантной, выборы проводятся не ранее, чем через 30 дней и не позднее, чем через 70 дней со дня открытия вакансии. Статья 82. Считается, что выборы состоялись, если в голосовании приняли участие более половины граждан Республики Беларусь, включенных в список избирателей. Президент считается избранным, если за него проголосовало более половины граждан Республики Беларусь, принявших участие в голосовании. Если ни один из кандидатов не набрал необходимого количества голосов, то в двухнедельный срок проводится второй тур голосования по двум кандидатам, получившим наибольшее количество голосов избирателей. Избранным считается кандидат в президенты, получивший при повторном голосовании больше половины голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Порядок проведения выборов президента определяется законом Республики Беларусь. Статья 83. Президент вступает в должность после принесения присяги следующего содержания. Вступая в должность президента Республики Беларусь, торжественно клянусь верно служить народу Республики Беларусь, уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Республики Беларусь, свято и добросовестно исполнять возложенные на меня высокие обязанности. Присяга приносится в торжественной обстановке в присутствии депутатов Палаты представителей и членов Совета Республики, судей Конституционного, Верховного и Высшего хозяйственного судов не позднее 2 месяцев со дня избрания президента. Но с момента принесения присяги вновь избранным президентом полномочия предыдущего президента прекращаются. Статья 84. Президент Республики Беларусь. 1. Назначает республиканские референдумы. 2. Назначает очередные и внеочередные выборы в Палату представителей, Совет Республики и местные представительные органы. 3. Распускает палаты в случаях и в порядке, предусмотренных Конституцией. 4. Назначает 6 членов Центральной комиссии Республики Беларусь по выборам и проведению республиканских референдумов. 5. Образует, упраздняет и реорганизует администрацию президента Республики Беларусь, другие органы государственного управления, а также консультативно-совещательные и иные органы при президенте. 6. С согласия Палаты представителей назначает на должность премьер-министра. 7. Определяет структуру правительства Республики Беларусь, назначает на должность и освобождает от должности заместителей премьер-министра, министров и других членов правительства, принимает решения об отставке правительства или его членов. 8. С согласия Совета Республики назначает на должность председателя Конституционного суда, председателя Верховного суда, председателя Высшего хозяйственного суда из числа судей этих судов. 9. С согласия Совета Республики назначает на должность судей Верховного суда, судей Высшего хозяйственного суда, председателя Центральной комиссии по выборам и проведению республиканских референдумов, генерального прокурора, председателя и членов правления Национального банка. 10. Назначает 6 судей Конституционного суда, иных судей Республики Беларусь. 11. Освобождает от должности председателей и судей Конституционного суда, председателей и судей Верховного суда, председателей и судей Высшего хозяйственного суда, председателей и членов Центральной комиссии по выборам и проведению республиканских референдумов, генерального прокурора, председателей и членов правления Национального банка по основаниям, предусмотренным законом, с уведомлением Совета Республики. 12. Назначает на должности и освобождает от должности председателя Комитета государственного контроля. 13. Обращается с посланиями к народу Республики Беларусь о положении в государстве и об основных направлениях внутренней и внешней политики. 14. Обращается с ежегодными посланиями к парламенту, которые заслушиваются без обсуждения на заседаниях Палаты представителей и Совета Республики, имеет право участвовать в работе парламента и его органов, выступать перед ними в любое время с речью или сообщением. 15. Имеет право председательствовать на заседаниях правительства Республики Беларусь. 16. Назначает руководителей республиканских органов государственного управления и определяет их статус, назначает представителей президента в парламенте и других должностных лиц, должности которых определены в соответствии с законодательством, если иное не предусмотрено Конституцией. 17. Решает вопросы о приемах в гражданство Республики Беларусь, его прекращении и предоставлении убежища. 18. Устанавливает государственные праздники и праздничные дни, награждает государственными наградами, присваивает классные чины и звания. 19. Осуществляет помилование осужденных. 20. Ведет переговоры и подписывает международные договоры, назначает и отзывает дипломатических представителей Республики Беларусь в иностранных государствах и при международных организациях. 21. Принимает верительные и отзывные грамоты аккредитованных при нем дипломатических представителей иностранных государств. 22. В случае стихийного бедствия, катастрофы, а также беспорядков, сопровождающихся насилием либо угрозой насилия со стороны группы лиц и организаций, в результате которых возникает опасность жизни и здоровью людей, территориальной целостности и существованию государства, вводит на территории Республики Беларусь или в отдельных ее местностях чрезвычайное положение с внесением в 3-дневный срок принятого решения на утверждение Совета Республики. 23. В случаях, предусмотренных законодательством, вправе отложить проведение забастовки или приостановить ее, но не более чем на 3-месячный срок. 24. Подписывает законы, имеет право в порядке, установленном Конституцией, возвратить закон или отдельные его положения со своими возражениями в Палату представителей. 25. Имеет право отменять акты правительства. 26. Непосредственно или через создаваемые им органы осуществляет контроль за соблюдением законодательства местными органами управления и самоуправления, имеет право приостанавливать решения местных советов депутатов и отменять решения местных исполнительных и распорядительных органов в случае несоответствия их законодательству. 27. Формирует и возглавляет Совет Безопасности Республики Беларусь, назначает на должности и освобождает от должности государственного секретаря Совета Безопасности. 28. Является главнокомандующим вооруженными силами Республики Беларусь, назначает на должности и освобождает от должностей высшее командование вооруженных сил. 29. Вводит на территории Республики Беларусь в случае военной угрозы или нападения военное положение, объявляет полную или частичную мобилизацию с внесением в 3-дневный срок принятого решения на утверждение Совета Республики. 30. Осуществляет иные полномочия, возложенные на него Конституцией и законами. Статья 85. Президент на основе и в соответствии с Конституцией издает указы и распоряжения, имеющие обязательную силу на всей территории Республики Беларусь. Но в случаях, предусмотренных Конституцией, президент издает декреты, имеющие силу законов.
Президент непосредственно или через создаваемые им органы обеспечивает исполнение декретов, указов и распоряжений. Статья 86. Президент не может занимать другие должности, получать помимо заработной платы денежные вознаграждения, за исключением гонораров за произведения науки, литературы и искусства. Президент приостанавливает членство в политических партиях и других общественных объединениях, преследующих политические цели, на весь срок полномочий. Статья 87. Президент может в любое время подать в отставку. Отставка президента принимается Палатой представителей. Статья 88. Президент Республики Беларусь может быть досрочно освобожден от должности при стойкой неспособности По состоянию здоровья осуществлять обязанности президента. Решение о досрочном освобождении президента принимается большинством не менее 2/3 голосов от полного состава Палаты представителей и большинством не менее 2/3 голосов от полного состава Совета Республики на основании заключения специально создаваемой палатами комиссии. Президент может быть смещен с должности в связи с совершением государственной измены или иного тяжкого преступления. Решение о выдвижении обвинений и его расследовании в этом случае считается принятым, если за него проголосовало большинство от полного состава Палаты представителей по предложению не менее 1/3 ее депутатов. Расследование обвинения организуется Советом Республики. Президент считается смещенным с должности, если за это решение проголосовало не менее 2/3 от полного состава Совета Республики, а также не менее 2/3 от полного состава Палаты представителей. Непринятие Советом Республики и Палатой представителей решения о смещении президента с должности в течение месяца со дня выдвижения обвинения означает отклонение обвинения. Предложение о смещении президента с должности не может инициироваться в период рассмотрения в соответствии с Конституцией вопроса о досрочном прекращении полномочий парламента. Но в случае смещения президента в связи с совершением преступления дело по существу обвинения рассматривается Верховным судом. Статья 89. Но в случае вакансии должности президента или невозможности исполнения им своих обязанностей по основаниям, предусмотренным Конституцией, его полномочия до принесения присяги вновь избранным президентом переходят к премьер-министру. Глава 4. Парламент, Национальное собрание. Статья 90. Парламент, Национальное собрание Республики Беларусь является представительным и законодательным органом Республики Беларусь. Парламент состоит из двух палат, Палаты представителей и Совета Республики. Статья 91. Состав Палаты представителей 110 депутатов. Избрание депутатов Палаты представителей осуществляется в соответствии с законом на основе всеобщего, свободного, равного, прямого избирательного права при тайном голосовании. Совет Республики является палатой территориального представительства. От каждой области и города Минска тайным голосованием избираются на заседаниях депутатов местных советов депутатов базового уровня каждой области и города Минска по 8 членов Совета Республики. 8 членов Совета Республики назначаются президентом Республики Беларусь. Выборы нового состава палат парламента назначаются не позднее 4 месяцев и проводятся не позднее 30 дней до окончания полномочий палат действующего созыва. Внеочередные выборы палат парламента проводятся в течение 3 месяцев со дня досрочного прекращения полномочий палат парламента. Статья 92. Депутатом Палаты представителей может быть гражданин Республики Беларусь, достигший 21 года. Членом Совета Республики может быть гражданин Республики Беларусь, достигший 30 лет и проживший на территории соответствующей области, города Минска не менее 5 лет. Депутаты Палаты представителей осуществляют свои полномочия в парламенте на профессиональной основе, если иное не предусмотрено Конституцией. Депутат Палаты представителей может быть одновременно членом правительства. Одно и то же лицо не может одновременно являться членом двух палат парламента. Депутат Палаты представителей не может быть депутатом местного совета депутатов. Член Совета Республики не может быть одновременно Членом правительства. Не допускается совмещение обязанностей депутата Палаты представителей, члена Совета Республики с одновременным занятием должности президента либо судьи. Статья 93. Срок полномочий парламента – 4 года. Полномочия парламента могут быть продлены на основании закона только в случае войны. Первая после выборов сессия палат парламента созывается Центральной комиссией по выборам и проведению республиканских референдумов и начинает свою работу не позднее, чем через 30 дней после выборов. Отсчет 30-дневного срока для созыва и начала работы первой сессии Палаты представителей осуществляется со дня второго тура голосования по выборам ее нового состава. Если второй тур голосования по выборам в Палату представителей не проводится, отсчет 30-дневного срока осуществляется со дня проведения первого тура общих выборов в Республике Беларусь. Отсчет 30-дневного срока для созыва и начала работы первой сессии Совета Республики осуществляется со дня первого заседания депутатов местных советов депутатов базового уровня по выборам членов Совета Республики от области или города Минска. Но в случаях и в порядке, предусмотренных Конституцией, полномочия Палаты представителей или Совета Республики могут быть прекращены досрочно. Но с прекращением полномочий Палаты представителей или Совета Республики по решению президента могут быть также прекращены полномочия соответственно Совета Республики или Палаты представителей. Статья 94. Полномочия Палаты представителей могут быть досрочно прекращены при отказе в доверии правительству, выражении вотума недоверия правительству либо двукратном отказе в даче согласия на назначение премьер-министра. Полномочия Палаты представителей либо Совета Республики могут быть также досрочно прекращены на основании заключения Конституционного суда в случае систематического или грубого нарушения палатами парламента Конституции. Решение по этим вопросам президент принимает не позднее, чем в двухмесячный срок после официальных консультаций с председателями палат. Палаты не могут быть распущены в период чрезвычайного или военного положения в последние 6 месяцев полномочий президента в период решения палатами вопроса о досрочном освобождении или смещении президента с должности. Не допускается распуск палаты в течение года со дня их первых заседаний. Статья 95. Палаты собираются на 2 очередные сессии в год. Первая сессия открывается 2 октября, ее продолжительность не может быть более 80 дней. Вторая сессия открывается 2 апреля. Ее продолжительность не может быть более 90 дней. Если 2 октября или 2 апреля приходится на нерабочий день, то сессия открывается в первый следующий за ним рабочий день. Палата представителей. Совет Республики в случае особой необходимости созываются на внеочередную сессию по инициативе президента, а также по требованию большинства не менее 2/3 голосов от полного состава каждой из палат по определенной повестке дня. Внеочередные сессии созываются указами президента. Статья 96. Палата представителей избирает из своего состава председателя Палаты представителей и его заместителя. Совет Республики избирает из своего состава председателя Совета Республики и его заместителя. Председатели Палаты представителей и Совета Республики, их заместители ведут заседания и ведают внутренним распорядком палат. Палата представителей и Совет Республики из своего состава избирают постоянные комиссии и иные органы для ведения законопроектной работы, предварительного рассмотрения и подготовки вопросов, относящихся к ведению палат.
Статья 97. Палата представителей. 1. Рассматривает по предложению президента либо по инициативе не менее 150 тысяч граждан Республики Беларусь, обладающих избирательным правом, проекты законов о внесении изменений и дополнений в Конституцию, о толковании Конституции. 2. Рассматривает проекты законов, в том числе об утверждении основных направлений внутренней и внешней политики Республики Беларусь, военной доктрины, ратификации и денонсации международных договоров, об основном содержании и принципах осуществления прав, свобод и обязанностей граждан. О гражданстве, статусе иностранцев и лиц без гражданства, о правах национальных меньшинств, об утверждении республиканского бюджета и отчета о его исполнении, установлении республиканских налогов и сборов. О принципах осуществления отношений собственности, об основах социальной защиты, о принципах регулирования труда и занятости, о браке, семье, детстве, материнстве, отцовстве, воспитании, образовании, культуре и здравоохранении. Об охране окружающей среды и рациональном использовании природных ресурсов, об определении порядка решения вопросов административно-территориального устройства государства, о местном самоуправлении, о судоустройстве, судопроизводстве и статусе судей, об уголовной ответственности, об амнистии, об объявлении войны и о заключении мира, о правовом режиме военного и чрезвычайного положения, об установлении государственных наград, о толковании законов. 3. Назначает выборы президента. 4. Дает согласие президенту на назначение премьер-министра. 5. Заслушивает доклад премьер-министра о программе деятельности правительства и одобряет или отклоняет программу. Повторное отклонение палатой программы означает выражение вотума недоверия правительству. 6. Рассматривает по инициативе премьер-министра вопрос о доверии правительству. 7. По инициативе не менее 1/3 от полного состава Палаты представителей выражает вотум недоверия правительству. Вопрос об ответственности правительства не может быть поставлен в течение года после одобрения программы его деятельности. 8. Принимает отставку президента. 9. Выдвигает большинством голосов от полного состава Палаты представителей обвинения против президента в совершении государственной измены или иного тяжкого преступления. На основании соответствующего решения Совета Республики принимает большинством не менее 2/3 голосов от полного состава решения о смещении президента с должности. 10. Отменяет распоряжение председателя Палаты представителей. Палата представителей может принимать решения по другим вопросам, если это предусмотрено Конституцией. Статья 98. Совет Республики. 1. Одобряет или отклоняет принятые Палатой представителей проекты законов о внесении изменений и дополнения в Конституцию, о толковании Конституции, проекты иных законов. 2. Дает согласие на назначение президентом председателя Конституционного суда, председателей и судей Верховного суда, председателей и судей Высшего хозяйственного суда, председателя Центральной комиссии по выборам и проведению республиканских референдумов, генерального прокурора, председателей и членов правления Национального банка. 3. Избирает 6 судей Конституционного суда. 4. Избирает 6 членов Центральной комиссии Комиссии Республики Беларусь по выборам и проведению республиканских референдумов. 5. Отменяет решения местных советов депутатов, не соответствующие законодательству. 6. Принимает решение о распуске местного совета депутатов в случае систематического или грубого нарушения им требований законодательства и в иных случаях, предусмотренных законом. 7. Рассматривает выдвинутые Палатой представителей обвинения против президента в совершении государственной измены или иного тяжкого преступления, принимает решение о его расследовании. При наличии оснований большинством не менее 2/3 голосов от полного состава принимает решение о смещении президента с должности. 8. Рассматривает указы президента о введении чрезвычайного положения, военного положения, полной или частичной мобилизации и не позднее, чем в 3-дневный срок после их внесения принимает соответствующее решение. Совет Республики может принимать решения по другим вопросам, если это предусмотрено Конституцией. Статья 99. Право законодательной инициативы принадлежит президенту, депутатам Палаты представителей, Совету Республики, правительству, а также гражданам, обладающим избирательным правом, в количестве не менее 50 тысяч человек и реализуется в Палате представителей. Законопроекты, следствием принятия которых может быть сокращение государственных средств, создание или увеличение расходов, могут вноситься в Палату представителей лишь с согласия президента либо по его поручению правительства. Президент либо по его поручению правительства имеют право вносить предложения в Палату представителей и Совет Республики об объявлении рассмотрения проекта закона срочным. Палата представителей и Совет Республики в этом случае должны рассмотреть данный проект в течение 10 дней со дня внесения на их рассмотрение. По требованию президента либо с его согласия, правительство, Палата представителей, Совет Республики на своих заседаниях принимают решения, голосуя в целом за весь внесенный президентом или правительством проект или его часть, сохранив лишь те поправки, которые предложены или приняты президентом либо правительством. Статья 100. Любой законопроект, если иное не предусмотрено Конституцией, вначале рассматривается в Палате представителей, а затем в Совете Республики. Законопроект, за исключением случаев, предусмотренных Конституцией, становится законом после принятия Палатой представителей и одобрения Советом Республики большинством голосов от полного состава каждой палаты. Принятые Палатой представителей законопроекты в течение 5 дней передаются на рассмотрение в Совет Республики, где могут рассматриваться не более 20 дней, если иное не предусмотрено Конституцией. Закон считается одобренным Советом Республики, если за него проголосовало большинство от полного состава Совета Республики, либо если в течение 20 дней, а при объявлении законопроекта срочным, 10 дней со дня внесения он не был рассмотрен Советом Республики. Но в случае отклонения законопроекта Советом Республики палаты могут создать согласительную комиссию, формируемую на паритетной основе, для преодоления возникших разногласий. Текст законопроекта, выработанный согласительной комиссией, представляется на одобрение обеих палат. Если согласительной комиссией не принят согласованный текст законопроекта, президент либо по его поручению правительства могут потребовать, чтобы Палата представителей приняла окончательное решение. Закон считается принятым Палатой представителей при условии, что за него проголосовало не менее 2/3 от полного состава Палаты представителей. Закон, принятый Палатой представителей и одобренный Советом Республики, либо принятый Палатой представителей в порядке, предусмотренном настоящей статьей, представляется в 10-дневный срок президенту на подпись. Если президент согласен с текстом закона, он его подписывает. Если президент не возвращает какой-либо закон на протяжении 2 недель после того, как он был ему представлен, закон считается подписанным. Закон не считается подписанным и не вступает в силу, если он не мог быть возвращен в парламент в связи с окончанием сессии. При несогласии с текстом закона президент возвращает его со своими возражениями в Палату представителей, которая должна рассмотреть закон с возражениями президента не позднее 30 дней. Если закон будет принят Палатой представителей большинством не менее 2/3 голосов от полного состава, он вместе с возражениями президента в 5-дневный срок направляется в Совет Республики, который также должен рассмотреть его повторно не позднее 20 дней.
Закон считается принятым, если он одобрен большинством не менее 2/3 голосов от полного состава Совета Республики. Закон После преодоления Палатой представителей и Советом Республики возражений президента подписывается президентом в 5-дневный срок. Закон Вступает в силу и в том случае, если он не будет подписан президентом в этот срок. Но в таком же порядке палатами рассматриваются возражения президента на отдельные положения закона, которые возвращаются для повторного голосования. Но в этом случае до вынесения соответствующего решения Палатой представителей и Советом Республики закон подписывается президентом и вступает в силу, за исключением тех положений, относительно которых имеются возражения президента. Статья 101. Палата представителей и Совет Республики законом, Принятым большинством голосов от полного состава палат по предложению президента могут делегировать ему законодательные полномочия на издание декретов, имеющих силу закона. Этот закон должен определять предмет регулирования и срок полномочий президента на издание декретов. Не допускается делегирование полномочий президенту на издание декретов, предусматривающих изменения и дополнения Конституции, ее толкование, изменения и дополнения программных законов, утверждение республиканского бюджета и отчета о его исполнении, изменение порядка выборов президента и парламента, ограничение конституционных прав и свобод граждан. Закон о делегировании законодательных полномочий президенту Не может разрешать ему изменение этого закона, а также предоставлять право принимать нормы, имеющие обратную силу. Но в силу особой необходимости президент по своей инициативе либо по предложению правительства может издавать временные декреты, имеющие силу закона. Если такие декреты издаются по предложению правительства, они скрепляются подписью премьер-министра. Временные декреты должны быть в 3-дневный срок представлены для последующего рассмотрения Палатой представителей, а затем Советом Республики. Эти декреты сохраняют силу, если они не отменены большинством не менее 2/3 голосов от полного состава каждой из палат. Палаты могут регулировать законом отношения, возникшие на основе декретов, которые отменены. Статья 102. Депутаты Палаты представителей и члены Совета Республики пользуются неприкосновенностью при выражении своих мнений и осуществлении своих полномочий. Это не относится к обвинению их в клевете и оскорблении. Но в течение срока своих полномочий депутаты Палаты представителей и члены Совета Республики могут быть арестованы и иным образом лишены личной свободы лишь с предварительного согласия соответствующей палаты, за исключением совершения государственной измены или иного тяжкого преступления, а также задержания на месте совершения преступления. Уголовное дело в отношении депутата Палаты представителей или члена Совета Республики рассматривается Верховным судом. Статья 103. Заседания палат являются открытыми. Палаты, если этого требуют интересы государства, могут принять решение о проведении закрытого заседания большинством голосов от их полного состава. Во время заседаний, в том числе и закрытых, президент, его представители, премьер-министры и члены правительства могут выступать вне очереди записавшихся для выступления столько раз, сколько они этого потребуют. Одно заседание в месяц резервируется для вопросов депутатов Палаты представителей и членов Совета Республики и ответов правительства. Депутат Палаты представителей, член Совета Республики вправе обратиться с запросом к премьер-министру, членам правительства, руководителям государственных органов, образуемых или избираемых парламентом. Запрос должен быть включен в повестку дня Палаты. Ответ на запрос надлежит дать в течение 20 сессионных дней в порядке, установленном Палатой парламента. Заседание Палаты считается правомочным при условии, что на нем присутствует не менее 2/3 депутатов Палаты представителей или членов Совета Республики от полного состава Палаты. Голосование в Палате представителей и Совете Республики открыто и осуществляется лично депутатом, членом Совета Республики путем подачи голоса «за» или «против». Тайное голосование проводится только при решении кадровых вопросов. Статья 104. Решения Палаты представителей принимаются в форме законов и постановлений. Постановления Палаты представителей принимаются по вопросам распорядительного и контрольного характера. Решения Совета Республики принимаются в форме постановлений. Решения палат считаются принятыми при условии, что за них проголосовало большинство от полного состава палат, если иное не предусмотрено Конституцией. Законы об основных направлениях внутренней и внешней политики Республики Беларусь, о военной доктрине Республики Беларусь являются программными и считаются принятыми при условии, если за них проголосовало не менее 2/3 от полного состава палат. Законы подлежат немедленному опубликованию после их подписания и вступают в силу через 10 дней после опубликования, если в самом законе не установлен иной срок. Но в таком же порядке публикуются и вступают в силу декреты президента. Закон не имеет обратной силы, за исключением случаев, когда он смягчает или отменяет ответственность граждан. Статья 105. Порядок деятельности Палаты представителей, Совета Республики, их органов, депутатов Палаты представителей и членов Совета Республики определяется регламентами палат, которые подписываются председателями палат. Глава 5. Правительство, Совет министров Республики Беларусь. Статья 106. Исполнительную власть в Республике Беларусь осуществляет правительство, Совет министров Республики Беларусь, центральный орган государственного управления. Правительство в своей деятельности подотчетно президенту Республики Беларусь ответственно перед парламентом Республики Беларусь. Правительство слагает свои полномочия перед вновь избранным президентом Республики Беларусь. Правительство Республики Беларусь состоит из премьер-министра, его заместителей и министров. Но в состав правительства могут входить и руководители иных республиканских органов государственного управления. Премьер-министр назначается президентом Республики Беларусь с согласия Палаты представителей. Решение по этому вопросу принимается Палатой представителей не позднее, чем в 2-недельный срок со дня внесения предложения по кандидатуре премьер-министра. Но в случае двукратного отказа в даче согласия на назначение премьер-министра Палатой представителей президент Республики Беларусь вправе назначить исполняющего обязанности премьер-министра, распустить Палату представителей и назначить новые выборы. Работой правительства руководит премьер-министр. Премьер-министр 1. Осуществляет непосредственное руководство деятельностью правительства и несет персональную ответственность за его работу. 2. Подписывает постановление правительства. 3. В 2-месячный срок после своего назначения представляет парламенту программу деятельности правительства, а в случае ее отклонения представляет повторную программу деятельности правительства в течение 2 месяцев. 4. Информирует президента об основных направлениях деятельности правительства и о всех его важнейших решениях. 5. Выполняет другие функции, связанные с организацией и деятельностью правительства. Правительство или любой член правительства вправе заявить президенту о своей отставке, если считают невозможным дальнейшее осуществление возложенных на них обязанностей. Правительство заявляет президенту об отставке в случае выражения Палатой представителей вотума недоверия правительству. Премьер-министр может поставить перед Палатой представителей вопрос о доверии правительству по представленной программе или по конкретному поводу. Если Палата представителей в доверии отказывает, президент вправе в 10-дневный срок принять решение об отставке правительства или о распуске Палаты представителей и назначении новых выборов. При отклонении отставки правительство продолжает осуществлять свои полномочия. Президент вправе по собственной инициативе принять решение об отставке правительства и освободить от должности любого члена правительства.
Но в случае отставки или сложения полномочий правительства Республики Беларусь по поручению президента продолжает осуществлять свои полномочия до сформирования нового правительства. Статья 107. Правительство Республики Беларусь Руководит системой, и подчиненных ему органов государственного управления и других органов исполнительной власти. разрабатывает основные направления внутренней и внешней политики и принимает Меры по их реализации. разрабатывает И представляет президенту для внесения в парламент проект республиканского бюджета и отчет о его исполнении. Обеспечивает проведение единой экономической, финансовой, кредитной и денежной политики, государственной политики в области науки, культуры, образования, здравоохранения, экологии, социального обеспечения и оплаты труда. Принимает меры по обеспечению прав и свобод граждан, защите интересов государства, национальной безопасности и обороноспособности, охране собственности и общественного порядка, борьбе с преступностью. Выступает от имени собственника в отношении имущества, являющегося собственностью Республики Беларусь, организует управление государственной собственностью. Обеспечивает исполнение Конституции, законов и декретов, указов и распоряжений президента. Отменяет акты министерств и иных республиканских органов государственного управления. Осуществляет иные полномочия, возложенные на него Конституцией, законами и актами президента. Статья 108. Правительство Республики Беларусь издает постановления, имеющие обязательную силу на всей территории Республики Беларусь. Премьер-министр издает в пределах своей компетенции распоряжения. Компетенция, порядок организации и деятельности правительства определяются на основе Конституции и Законом о Совете министров Республики Беларусь. Глава 6. Суд. Статья 109. Судебная власть в Республике Беларусь принадлежит судам. Система судов строится на принципах территориальности и специализации. Судоустройство в Республике Беларусь определяется законом. Образование чрезвычайных судов запрещается. Статья 110. Судьи при осуществлении правосудия независимы и подчиняются только закону. Какое-либо вмешательство в деятельность судей по отправлению правосудия недопустимо и влечет ответственность по закону. Статья 111. Судьи не могут осуществлять предпринимательскую деятельность, Выполнять иную оплачиваемую работу, кроме преподавательской и научно-исследовательской. Основания для избрания, назначения судей на должности и их освобождения предусматриваются законом. Статья 112. Суды осуществляют правосудие на основе Конституции и принятых в соответствии С ней иных нормативных актов. Если при рассмотрении конкретного дела суд придет к выводу о несоответствии нормативного акта Конституции, он принимает решение в соответствии с Конституцией и ставит в установленном порядке вопрос о признании данного нормативного акта неконституционным. Статья 113. Дела в судах рассматриваются коллегиально, а в предусмотренных законом случаях единолично судьями. Статья 114. Разбирательство дел во всех судах открытое. Слушание дел в закрытом судебном Заседании допускается лишь в случаях, определенных законом, с соблюдением всех правил судопроизводства. Статья 115. Правосудие осуществляется на основе состязательности и равенства сторон в процессе. Судебные постановления являются обязательными для всех граждан и должностных лиц. Стороны и лица, участвующие в процессе, имеют право на обжалование решений, приговоров и других судебных постановлений. Статья 116. Контроль за конституционностью нормативных актов в государстве осуществляется Конституционным судом Республики Беларусь. Конституционный суд Республики Беларусь формируется в количестве 12 судей из высококвалифицированных специалистов в области права, имеющих, как правило, ученую степень. 6 судей Конституционного суда назначаются президентом Республики Беларусь. 6 судей избираются Советом Республики. Председатель Конституционного суда назначается президентом из согласия Совета Республики. Срок полномочий членов Конституционного суда 11 лет. Предельный возраст членов Конституционного суда 70 лет. Конституционный суд по предложениям президента Республики Беларусь, Палаты представителей, Совета Республики, Верховного суда Республики Беларусь, Высшего хозяйственного суда Республики Беларусь, Совета министров Республики Беларусь дает заключение о соответствии законов, декретов, указов президента, международных договорных и иных обязательств Республики Беларусь Конституции и международно-правовым актам, ратифицированным Республикой Беларусь. О соответствии актов межгосударственных образований, в которые входит Республика Беларусь, указов президента, изданных во исполнение закона, Конституции, международно-правовым актам, ратифицированным Республикой Беларусь, законом и декретом. О соответствии постановлений Совета министров, актов Верховного суда, Высшего хозяйственного суда, Генерального прокурора Конституции, международно-правовым актам, ратифицированным Республикой Беларусь, законом, декретом и указом. О соответствии актов любого другого государственного органа Конституции, международно-правовым актам, ратифицированным Республикой Беларусь, законом, декретом и указом. Нормативные акты или их отдельные положения, признанные неконституционными, утрачивают силу в порядке, определяемом законом. Но в случаях, предусмотренных Конституцией, Конституционный суд по предложению президента дает заключение о наличии фактов систематического или грубого нарушения палатами парламента Конституции Республики Беларусь. Компетенции, организации, порядок деятельности Конституционного суда определяются законом. Раздел В. Местное управление и самоуправление. Статья 117. Местное управление и самоуправление осуществляется гражданами через местные советы депутатов, исполнительные и распорядительные органы, органы территориального общественного самоуправления, местные референдумы, собрания и другие формы прямого участия в государственных и общественных делах. Статья 118. Местные советы депутатов избираются гражданами соответствующих административно-территориальных единиц сроком на 4 года. Статья 119. Руководители Местных исполнительных и распорядительных органов назначаются на должности, освобождаются от должности президентом Республики Беларусь или в установленном им порядке и утверждаются в должности соответствующими местными советами депутатов. Статья 120. Местные советы депутатов, исполнительные и распорядительные органы в пределах компетенции решают вопросы местного значения, исходя из общегосударственных интересов и интересов населения, проживающего на соответствующей территории, исполняют решения вышестоящих государственных органов. Статья 121. Но к исключительной компетенции местных советов депутатов относятся утверждение программ экономического и социального развития, местных бюджетов и отчетов об их исполнении, установление в соответствии с законом местных налогов и сборов, определение в пределах, установленных законом, порядка управления и распоряжения коммунальной собственностью, назначение местных референдумов. Статья 122. Местные советы депутатов, исполнительные и распорядительные органы на основании действующего законодательства принимают решения, имеющие обязательную силу на соответствующей территории. Решения местных советов депутатов, не соответствующие законодательству, отменяются вышестоящими представительными органами. Решения местных исполнительных и распорядительных органов, не соответствующие законодательству, отменяются соответствующими советами депутатов, вышестоящими исполнительными и распорядительными органами, а также президентом Республики Беларусь.
Решения местных советов депутатов, исполнительных и распорядительных органов, ограничивающие или нарушающие права, свободы и законные интересы граждан, а также в иных предусмотренных законодательством случаях могут быть обжалованы в судебном порядке. Статья 123. Но в случае систематического или грубого нарушения местным советом депутатов требований законодательства он может быть распущен Советом Республики. Иные основания досрочного прекращения полномочий местных советов депутатов определяются законом. Статья 124. Компетенция, порядок создания и деятельности органов местного управления и самоуправления определяются законодательством. Раздел Ви. Прокуратура. Комитет государственного контроля. Глава 7. Прокуратура. Статья 125. Надзор за точным и единообразным исполнением законов, декретов, указов и иных нормативных актов министерствами и другими подведомственными Совету министров органами, местными представительными и исполнительными органами, предприятиями, организациями и учреждениями, общественными объединениями, должностными лицами и гражданами возлагается на Генерального прокурора Республики Беларусь и подчиненных ему прокуроров. Прокуратура осуществляет надзор за исполнением законов при расследовании преступлений, соответствием закону судебных решений по гражданским, уголовным делам и делам об административных правонарушениях, а в случаях, предусмотренных законом, проводит предварительное следствие, поддерживает государственное обвинение в судах. Статья 126. Единую и централизованную систему органов прокуратуры возглавляет генеральный прокурор, назначаемый президентом из согласия Совета Республики. Нижестоящие прокуроры назначаются генеральным прокурором. Статья 127. Генеральные прокуроры и нижестоящие прокуроры независимы в осуществлении своих полномочий и руководствуются законодательством. Но в своей деятельности генеральный Прокурор подотчетен президенту. Статья 128. Компетенции, организации и порядок деятельности органов прокуратуры определяются законодательством. Глава 8. Комитет государственного контроля. Статья 129. Государственный контроль за исполнением республиканского бюджета, использованием государственной собственности, исполнением актов президента, парламента, правительства и других государственных органов, регулирующих отношения государственной собственности, хозяйственные, финансовые и налоговые отношения осуществляет Комитет государственного контроля. Статья 130. Комитет государственного контроля образуется президентом. Председатель Комитета государственного контроля назначается президентом. Статья 131. Компетенции, организации, порядок деятельности Комитета государственного контроля определяются законодательством. Раздел Ви. Финансово-кредитная система Республики Беларусь. Статья 132. Финансово-кредитная система Система Республики Беларусь включает бюджетную систему, банковскую систему, а также финансовые средства внебюджетных фондов, предприятий, учреждений, организаций и граждан. На территории Республики Беларусь проводится единая бюджетно-финансовая, налоговая, денежно-кредитная, валютная политика. Статья 133. Бюджетная система Республики Беларусь включает республиканские и местные бюджеты. Доходы бюджета формируются за счет налогов, определяемых законом, других обязательных платежей, а также иных поступлений. Общегосударственные расходы осуществляются за счет республиканского бюджета В соответствии с его расходной частью. Но в соответствии с законом в Республике Беларусь могут создаваться внебюджетные фонды. Статья 134. Порядок составления, утверждения и исполнения бюджетов и государственных внебюджетных фондов определяется законом. Статья 135. Отчет об исполнении республиканского бюджета представляется на рассмотрение парламента Не позднее 5 месяцев со дня окончания отчетного финансового года. Отчеты об исполнении местных бюджетов подаются на рассмотрение соответствующих советов депутатов в определенный законодательством срок. Отчеты об исполнении республиканского и местных бюджетов публикуются. Статья 136. Банковская система Республики Беларусь состоит из Национального банка Республики Беларусь и иных банков. Национальный банк регулирует кредитные отношения, денежное обращение, определяет порядок расчетов и обладает исключительным правом эмиссии денег. Раздел Ви. Действие Конституции Республики Беларусь и порядок ее изменения. Статья 137. Конституция обладает высшей юридической силой. Законы, Декреты, указы и иные акты государственных органов издаются на основе и в соответствии с Конституцией Республики Беларусь. Но в случае расхождения закона, декрета или указа с Конституцией действует Конституция. Но в случае расхождения декрета или указа с законом закон имеет верховенство лишь тогда, когда полномочия на издание декрета или указа были предоставлены законом. Статья 138. Вопрос об изменении и дополнении Конституции рассматривается палатами Парламента по инициативе президента или не менее 150 тысяч граждан Республики Беларусь, обладающих избирательным правом. Статья 139. Закон об изменении и дополнении Конституции может быть принят после 2 обсуждений и одобрений парламентом С промежутком не менее 3 месяцев. Изменения и дополнения Конституции парламентом не производятся в период чрезвычайного положения, а также в последние 6 месяцев полномочий Палаты представителей. Статья 140. Конституция, законы о внесении в нее изменений и дополнений, о введении в действие указанных законов, акты о толковании Конституции считаются принятыми, если за них проголосовало не менее 2/3 от полного состава каждой из палат парламента. Изменения и дополнения Конституции могут быть проведены через референдум. Решение об изменении и дополнении Конституции путем референдума считается принятым, если за него проголосовало большинство граждан, внесенных в списки для голосования. Раздел И. Ви Конституции могут быть изменены только путем референдума. Раздел X. Заключительные и переходные положения. Статья 141. Конституция Республики Беларусь 1994 года с изменениями и дополнениями, принятыми на республиканском референдуме, настоящая Конституция, вступает в силу со дней ее опубликования, за исключением ее отдельных положений, вступающих в силу в сроки, установленные настоящей Конституцией. Одновременно прекращается действие закона Республики Беларусь о порядке вступления в силу Конституции Республики Беларусь. Статья 142. Законы, указы и другие акты, действовавшие на территории Республики Беларусь до введения в действие настоящей Конституции, применяются в части, не противоречащей Конституции Республики Беларусь. Статья 143. Но в месячный срок со дня вступления в силу настоящей Конституции Верховный Совет Республики Беларусь и Президент Республики Беларусь формируют Палату представителей из числа депутатов Верховного Совета, избранных ко дню назначения даты проведения республиканского референдума 1996 года. При этом депутаты Верховного Совета Республики Беларусь сохраняют свои полномочия в течение срока, предусмотренного настоящей Конституцией. Срок их полномочий исчисляется со дня вступления в силу настоящей Конституции. Совет Республики формируется в порядке, предусмотренном статьей 91 настоящей Конституции. Если в указанный срок состав Палаты представителей не будет сформирован вследствие разногласий между президентом и Верховным Советом, президенту в соответствии с пунктами 2 и 3 статьи 84 настоящей Конституции распускает Верховный Совет и назначает выборы в парламент.
Статья 144. Президент Республики Беларусь сохраняет свои полномочия. Срок его полномочий исчисляется со дня вступления в силу настоящей Конституции. Статья 145. Правительство Республики Беларусь приобретает со дня вступления в силу настоящей Конституции установленные ею права и обязанности. Статья 146. Президент, парламент, правительство в течение 2 месяцев со дня вступления в силу настоящей Конституции образуют и формируют указанные в ней органы в порядке, установленном настоящей Конституцией, если иное не предусмотрено частью 3 статьи 143 Конституции. Президент Республики Беларусь. А. Лукашенко.